Желтая и красная машины устроили гонки. Ой, у желтой машины что-то случилось с колесом. Надо ехать в автомастерскую. Добраться до автомастерской поможет фургон. Мы в автомастерской. Сейчас механик во всем разберется. Включим подъемную платформу. Надо поменять колеса. Колеса отвинчиваются специальным ключом. Устанавливаем новое колесо.
Готово! Заменим следующее колесо. Проверим балансировку. Отлично! Можно ехать! Машины, колеса, рули, кабины. Они ездят и гудят, везде возят тебя, со мной их позови. Машины, фары, фонари и шины. Они строят и копают, помогают, доставляют, разгружают, поднимают, убирают, расставляют. Они все помощники твои. Машины, колеса, рули, кабины. Они ездят и гудят, везде возят тебя, зови и громче зови. Машины, фары, фонари и шины. Они слышат тебя, они едут и гудят, помощники твои. Что случилось? В домике течет крыша. Что же делать? Надо крышу починить. Спасибо, грузовик. Ой, здесь нужны инструменты. Спасибо. Молоток – то, что надо. Отлично. Крепко держится. Ой, и забор тоже надо починить. Большой грузовик привез секции забора. Спасибо! Нужен крепеж.
Интересно, что привез грузовик Бруда? Винты и гайки. Винт, гайка. Первый готов. Затянем винты шуруповертом. Спасибо, машины-помощники.